Да ты, Лера, не, не, не сильно не прижимай. Да я не сильно прижимаю. Так. Ну поднимайся. Старший помощник начальника дежурной смены ОКЦ майор Данилкин Сергей Николаевич. 12 декабря 2013 года в 22.23 на ОДС поступило сообщение о пожаре, который произошел по адресу улица Лягина, 36, квартира 3. На место пожара было отправлено два оперативно-спасательных подразделения, третье и второе ДПРЧ. По прибытию к месту пожара было установлено, что горит жилая комната на площади 2 метра квадратных. Также в помещении могут находиться люди. двумя звеньями ГДЗС была произведена разведка. Было обнаружено два пострадавших. Это мужчина и женщина 68-69 года рождения, которые были спасены и выведены на свежий воздух. Пострадавших доставили до токсикологического отделения больницы скорой медицинской помощи города Николаева. В целом личный состав с поставленной задачей справился на оценку хорошо. Замечаний и нарушений по технике безопасности не допущено при проведении боевых действий. По причине пожара скажу следующее, что это была социальная семья, которая, скорее всего, курила в постели, недотушенный окурок и послужил причиной пожара. Синек Ирина. Вот. Ну, ну, услышали запах Гарри. И в комнате дым. Я на кухне работала, занималась. Зашли в комнату, в комнате стоит дым. Вот, ребенок начал плакать, там маленькие дети. Ну, я вышла во двор посмотреть, что это такое. Заглянула к соседям, от них дым болит. Полностью задымленное и все. И вот мы вызвали пожарников, чтобы приехали. Вот быстро приехали. Открыли, выломали двери, все открыли, вытащили. Тут пара была муж с женой. Вот, чтобы они не задохнулись, их вытащили. Ну, потушили, затушили. Ну, вот мы, мы, например, довольны, потому что они очень быстро приехали. Мы бы сами никак не справились. Туда зайти было невозможно, потому что был дым, ничем было дышать, я открыла дверь и ну, практически задохнулась. Они зашли, ну у них же вот это вот кислород, они зашли, вытащили их сразу, вытащили все, что горело. Быстро вызвали скорую, милицию, все быстро приехали. Ну, практически ну, спасли, да, потому что там уже начало гореть. Вот они только их вытащили... И моментально, причем если бы чуть-чуть задержались, то сгорели бы, наверное, все дома. У нас тут все общие стены, все. И, в общем, очень хорошо, молодцы.